Сегодня я вам покажу, что лежит в моей сумке. Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Алина, и я помогаю тем, кто учит русский язык как иностранный, заговорить на нем более уверенно и естественно. Сегодня я вам покажу, что лежит в моей сумке, для того, чтобы вы выучили новые слова и названия тех предметов, о которых мы обычно редко говорим, но которые частенько оказываются у нас под рукой. Так что, если вам нужны субтитры, активируйте их внизу, а мы начинаем. Итак, я не очень люблю большие сумки, а если быть точнее, я не люблю тяжелые сумки. Поэтому, если мне и надо взять с собой какую-нибудь сумочку, она будет примерно вот таких размеров. Если сравнить ее с моей рукой, видно, что она достаточно небольшая. Вообще, у меня нет острой необходимости в сумках, и я часто выхожу на улицу без них. У меня есть карманы, в которые я могу положить нужные мне вещи. Обычно это 4 предмета, без которых я не выхожу из дома. Это телефон, ключи, банковская карта и наушники. Это все небольшие предметы, и они спокойно помещаются в карман. Но иногда сумка мне все-таки нужна, поэтому я в нее кладу большее количество предметов. Плюс я хотела, чтобы вы узнали как можно больше новых слов, поэтому эту сумочку я наполнила всяким разным. Итак, что лежит в моей сумке? Она сейчас достаточно тяжелая, из-за одной вещи, которую я не очень часто с собой ношу, а если быть точнее, ношу ее только когда нахожусь в другом городе или в поездке. И когда я выхожу на целый день из дома, я беру с собой пауэрбанк или портативную зарядку, но чаще мы это называем пауэрбанком. На случай, если у меня разрядится телефон, я его смогу подзарядить. Если я просто куда-то еду погулять, даже если это на целый день, и особенно, когда я еду не одна, а с кем-то, и я понимаю, что мне телефон особо не понадобится, и что мне хватит зарядки на целый день, пауэрбанк я с собой не беру, потому что телефон у меня вообще хорошо держит зарядку, и у меня нет потребности постоянно носить с собой еще дополнительную. Но если это новый город или новое место, где я, например, хожу, много фотографирую или снимаю на камеру, то, конечно, телефон очень быстро разрядится, и ему нужна будет зарядка. И вот, чтобы я не осталась без связи, я с собой беру пауэрбанк. Дальше. У меня здесь лежат наушники, без которых я не выхожу из дома, потому что как минимум, если мне нужно куда-то доехать или дойти, я это время использую для того, чтобы послушать подкасты. Обычно я это делаю на иностранном языке, чтобы не терять это время впустую и чем-то позаниматься. Так вот, без наушников я из дома не выхожу, потому что я не хочу терять время зря, когда куда-то иду или еду. Или если я еду гулять одна, например, я могу ходить и постоянно что-то слушать. И таким образом заниматься иностранным языком, что и вам, кстати, советую делать. Дальше у меня здесь есть бумажные платочки или бумажные салфетки. Особенно они актуальны в период аллергии, когда я часто чихаю, и мне нужны платочки для носа. Кстати, обычно, если я еду куда-то без сумки, платочки я с собой в карман тоже кладу. Дальше здесь же у меня есть влажные салфетки, чтобы вытереть руки или что угодно, что нужно вытереть влажными салфетками. Они у меня есть не всегда с собой, потому что чаще всего я забываю их покупать. Но если я вижу на кассе такие милые маленькие упаковочки, я их беру, чтобы положить в сумку и чтобы они у меня были с собой, потому что лишними они не будут. Дальше у меня здесь лежит резинка для волос, на случай, если у меня нет ее на голове. Сейчас она есть у меня на голове, но иногда я иду куда-то с распущенными волосами и на всякий случай беру с собой резинку, потому что
в какой-то момент мне, возможно, захочется завязать волосы, собрать их в такой хвостик. Поэтому резинка для волос в сумочке у меня тоже обычно лежит. Дальше у меня здесь лежит расческа для волос. Такого вот формата, она очень маленькая и компактная. Ей не очень удобно расчесывать волосы во всю длину, особенно когда они запутываются от ветра, потому что она не предназначена для длинных волос. Но если мне, например, нужно причесаться вот так вот, когда у меня волосы собраны в хвост, и ветер их немножко потрепал, то вот здесь очень удобно этой расчесочкой причесаться. Но больше всего, конечно, я ценю ее компактность, потому что она складывается и не занимает много места. То есть она вот даже меньше моей руки. Так, что у меня еще здесь есть? Еще у меня здесь есть бальзам для губ или увлажняющая помада. Она обычно бесцветная, но моя немножко с таким розовым оттенком. Но когда я наношу ее на губы, этого почти не видно. То есть можно сказать, что она бесцветная. Без нее я тоже редко выхожу из дома, потому что губы на улице у меня очень сохнут. Поэтому мне нужна такая увлажняющая помада. И чаще всего она тоже лежит у меня либо в кармане, но в карман я ее кладу редко. Чаще всего я просто мажу губы дома, и она мне больше не нужна. Но если я куда-то еду и беру с собой сумку, то в сумке она со мной лежит всегда, потому что без нее мне тяжело. Еще у меня здесь лежат документы. Их я с собой тоже ношу крайне редко, потому что в этом нет необходимости. У меня здесь есть паспорт, водительское удостоверение или права. Чаще мы это называем правами, чем водительским удостоверением. Еще у меня здесь есть полис обязательного медицинского страхования на случай, если мне понадобится записаться в поликлинику. И, в общем-то, все. И, как я уже говорила, из дома я не выхожу без банковской карты, потому что она мне в любой момент может понадобиться. И еще в сумке у меня лежит транспортная карта, которой я могу воспользоваться для проезда в автобусе или в метро. Но транспортную карту я в последнее время тоже ношу очень редко, потому что проезд можно оплатить и банковской картой, и мне ее хватает. Но иногда беру с собой и транспортную карту. Так, здесь у меня пусто, я все вам показала, но вот в этом кармашке у меня лежит еще кое-что, не в этом, а в этом, без чего я не выхожу из дома. Это ключи от дома. Здесь несколько ключей от разных дверей, включая такой магнитный ключ от входа в подъезд. И мне нравится, когда ключи лежат в отдельном кармашке. Их сюда очень сложно поместить, но я умудряюсь это как-то сделать. Вообще, вот эти кармашки, я потом это положу, вот эти кармашки очень хорошо подходят для мелочи, для монеток. Но я совершенно не пользуюсь наличкой, и поэтому у меня есть здесь монетки, но чтобы вы понимали, насколько редко я пользуюсь наличными деньгами, это даже не 50 копеек, это 50 центов. Еще с поездки, с моей прошлогодней поездки в Европу. И вот они до сих пор здесь лежат, какое-то количество центов, и ждут следующей поездки. Все, я все вам показала. Сумка пустая. Больше здесь ничего нет, за исключением монеток, которые здесь как лежали, так и будут лежать. Надеюсь, вам понравилось это видео, и вы выучили много новых слов. Пишите в комментариях, какие предметы вы с собой обычно носите, когда выходите из дома. Без каких предметов вы не выходите из дома. И берете ли вы с собой сумку? Или предпочитаете все раскладывать по карманам? Если это видео было для вас полезным, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. Спасибо, что смотрели. Увидимся в следующем видео. Пока-пока!